Книжка. Деталь первая. Такая коробка. Ого, какие коробки большие. Шнур. Так. О, это сам пылесос. В мешочке. Такой пылесос в мешочке. Кот помогает ему. Так. Это упаковка. Еще коробочка. Сама станция. Тоже, мам, смотри. В мешочке тканевом. Ой, какая красота. Тут кот помогает. Тыковка. Привет. Такая красота. Тут везде рисунки, как что ставить. Смотри, мам. Пылесос сейчас буду распаковывать. Он, в принципе, весь собранный. Все детали уже есть. Кот помогает. В коробочке стояла эта штучка. Это под станцию. Шнур. Специальное соединение. И оно присоединяется сзади станции. Ну как. О, это что это надо? Это инструкция. Так. Тут, короче, чтобы эту станцию мыть, тут наклейку приклеили. Тут есть кнопка. Нажимаешь, вынимаешь. Чуть-чуть вынимаешь. И тут клей надо еще как-то снять. Они приклеились все. Вот. Вытащилось полностью. Это где он тряпочки моет. Оно вынимается оттуда. Это все пластик, это все моется. Клей надо медленно вот этот снимать, а то останутся, мам, пятна. Видишь, остаются следы даже клея уже. Я все вытащила. Теперь обратно. Надо. Теперь обратно ее надо как-то вставить. Потихонечку. Опа, она защелкнулась. Все стоит. Это специально для тряпочек. Все для тряпочек. Это была отдельная деталь. Это чтобы пылесос мог залазить. Это чтобы пылесос мог залазить на саму станцию. Тоже все защелкивается. Инструкция тут полностью на английском, на русском. Это я точно знаю. На иврите полностью поддерживает. И тут как его правильно использовать. Перед уборкой даже есть инструкции, что убрать. Как его подключить, все есть. Короче, как его первый раз даже подключить. Что надо сделать перед первым включением. Где его включить. Где его лучше поставить.
У него полметра и почти метр впереди. Надо их аккуратно снимать. Это все. Это емкость его. Это грязная вода, наверное. Тут потом... Это что? Наверное, у него хомер. Буду сейчас проверять, что там, что куда уложить, наливать. Только я... Вот сам пылесос, он какой красивый белый. Вот это просто как защитное. Я сейчас буду пленку снимать. В комплекте я ничего не добавляла. Он уже идет с тряпочками, с 2 тряпочками. Они все снимаются на скотчах. Все есть у него. О. Болтает уже. Все снимается, все есть. Все уже идет в комплекте у него. Он включился. Все поставила. Сейчас буду ставить обратно. Сканировать. Вот такие колесики у него. А они, видишь, как классно. Они не связаны друг с дружкой, колесико. И вот маленькая штучка, которую я нашла отдельная. Она просто вставляется, это как ему. Помощничек маленький. Эти тряпочки вроде бы выдвигаются еще. Я не помню. Он заряженный немножко. Я его подключила к приложению через вот тут QR-кодик. По нему можно и установить, и определить, и подключить его надо к сети. Тут есть кнопочка белая, вот эта. Я его первый раз именно поставила, чтобы он знал, где станция. Контейнер с водой я набрала. Тут есть полосочка, докуда максимум можно налить. Я немного налила. Для первого раза. Посмотреть, как он моет. Тут будет он выгружать грязную воду. Тут, когда тянешь, вот, немного. Так. Снимается. Тут мешочек. Он будет выгружать всю грязь, пыль. Оно вот тут легко вынимается. Это все купается, легко заменяется. Тут отдельный контейнер. Сюда можно налить раствор. Есть от официального продавца. Раствор покупаешь, концентрат, чтобы тряпочки и пылесос дольше служили и будут чисто. И оно будет убирать лучше. И мыть свои тряпки. Буду сейчас ставить, пробовать сканирование квартиры первый раз. Чтобы он посмотрел, какая где комната. А потом буду включать, чтобы он мыл. Смотрим, вот крышечка. Наверное, крышечка. Это вроде бы крышечка была. Она поднимается. Ее надо... Опа. У него тут... У него фильтр.
Как его вытащить? А, вот так. Он так вставляется, так, пум, поднимается. Маленький фильтр. Емкость. Это самого фильтр. Все уже есть, встроенное, сделанное. Тут QR-код. Это чтобы подключить его. Это прямое, как я поняла, подключение к Wi-Fi. Тут даже есть вставить его. Буду его подключать к телефону. Тут инструкция его мыть. Как сушить к станции. Он, наверное, сейчас не заряженный. О, он заряженный немного. התחלת שטיפת רפידות השטיפה במים חמים. А вот, я ему... Не знаю, что он делает. Но я просто думаю ему показать, где станция. Он, возможно, сейчас будет туда идти. Так как у него тряпочка вылезла. Он, наверное, ищет, как добраться.